отдохнем на том свете. Вот поверьте, если мужчина просыпается, который более-менее чем-то занят в своей жизни и чего-то из себя представляет, если у него нет критиков, наверное, он уже умер. Поэтому не бойтесь никогда критики. Я не знаю человека, мужчину, который без проблем. Жить значит бороться каждый день. Бывают очень плохие дни, когда ты думаешь, что неужели такое бывает. И надо по-мужски принимать любые удары судьбы, абсолютно любые. Все сделано для мужика. Если мужчина не готов принимать ответственность и решать вопрос, это не мужчина. Это девушки могут плакать, говорить: ой, я не могу, ой, мне трудно, ой, мне сложно. Я даже слово «я не могу» не использую даже в сообщениях. Слово «я не могу» мне неприятно.